От кого и от чего Россия да. празднует независимость Россия. в данный момент? Россияне обвиняют нас, украинцев, в том, что мы развалили своим дурацким народным рухом и прочими бандеровскими вещами, развалили СССР. А сами они на год раньше проголосовали за независимость России. Когда-то в 90-м году, да, что они же проголосовали. То есть не на год, даже более, на год с лишним. На год с небольшим. Да, и они как бы эмансипировались от СССР. И получилось, что Россия-матушка вышла, а мы все остальные 14 республик бедно остались. Потерянные что делать? И честные хохлы, мало того, что они проголосовали 75% за сохранение СССР на референдуме мартовском, они еще долго-долго спустя полгода неохотно принимали эту независимость, испугавшись путча. Как бы, да, мы все, Потому что они подумали, что уже не СССР приедет, а российские танки приедут. Вечные российские танки, это страшный фетиш, страшный страх. Так от кого сейчас ну, Россия? Я думаю, что России? Россия независимо от здравого смысла. Судя по процентам поддерживающим Путина, 86%, mm -hmm. да, они, они трошки этот самый. Вот, вся Россия, вот суть современной России, это спецназовец Ерофеев, вернее Александров, которому на планшете показывают его жену, которая говорит, вы знаете, никогда мой муж не служил в армии российской. Он полгода назад уволился. Если разобраться, то не служил. А если служил, то не в спецназе. А если, а... И вообще я не уверен, что человек, которого показывают, это мой муж. Мой и так далее, и так далее. И вот он плачет, понимаете, этот человек плачет. Вот мне его жалко реально. И вся эта Вот это вся современная Россия. Россия, сожженная в мобильных крематориях, Россия, сборшенная в штольне. Это же все правда на самом деле. И про крематорий, и про штольни похороненные в лесопосадках. Россия, которая матерям и женам затыкает рот пачками денег, чтобы молчали про сыновей. Путин законсервирует вот Россию. Путин развалит Россию. Развалит, даже если она останется как единый субъект, он развалит все, все, что там было. Все исторические смыслы. И вот этот демократический порыв, который действительно был в конце 80-х, начале 90-х, когда люди... Там защищали белый дом, останавливали танки, надеялись на лучшее, строили светлое и так далее и так далее. Вот это все было сожрено этой фсбшной бандой. И более того, люди были обдурены, обмануты, а самые талантливые умные изгнаны либо убиты. Так вот нельзя столько времени топтать собственный, собственный народ, даже такой народ как российский, понимаете? Нельзя. А -а -а. И после убийцы, убийства Немцова, после вот этих всех украинских историй, они пошли уже в пике.